А ваш ребенок уже принес сопли из сада? Скорее всего, так и есть, поскольку сейчас сезон повышенной заболеваемости. И дети чаще всего болеют острыми респираторными инфекциями, которые чаще всего сопровождаются кашлем, который так пугает родителей. Так что же делать с этим кашлем? Неужели сразу нужно делать ингаляции с пульмикортом, биридуалом и сажать ребенка на гормоны? Конечно же нет. Кашель, который формируется при острых респираторных вирусных инфекциях, чаще всего так называемый сопливый кашель. И формируется он за счет того, что стекает слизь из носа по задней стенке глотки и раздражает кашлевые рецепторы, и именно поэтому ваш ребенок кашляет. Так что же делать с таким кашлем, я написала в описании. Я врач-педиатр, детский гастроэнтеролог Журавлева Татьяна. Подписывайся, чтобы знать, как правильно лечить кашель своему малышу.